как девчат вы выбираете особисто для себя? Это абсолютно разные вещи. Это, я не знаю, как выбирать что-то для дома, надежное для хозяйства и что-то на выход. Вот это вот вариант на выход. А критерии такие. Женщина, как говорил мой дедушка, который вырос в селе, должна улыбаться и хорошо кушать. Это очень важно. Потому что, если она улыбается, скорее всего, это свидетельство ума, если хорошо кушает сексуальности. И на это надо смотреть. И главное, чтобы была форма песочных часов. И не важно, торчат у нее Кості люмію є, ну як кажуть, так щоб було трішечки. Нічого страшного, ігра глаз важніше длини ног для мене лічно, але для многих. Ви відрізняєте дівчат, які знаходяться на полюванні за грошима. А У вашому випадку ви людина не бідна. Ви один з найбагатших українців. Тому на вас також дівчата полюють. К сожалению, у нас дуже багато жінок, які полюють Тобто, з мужчинам, особливо в третьей части жизни, да, в которой я нахожусь, и у которых есть деньги, надо все время, знаете, как императору в Древнем Риме говорили, слава проходит. Вот здесь надо себе говорить каждый раз, не может быть, чтобы она полюбила меня, лысоватого, беззубого и так далее. Скорее всего, это деньги, и надо себя все время тренировать, не дать себе распускаться, понимаете? Я знаю приклады хлопцев, які в метро знайомилися. До третьего побачення приховывали свои статки. С вами так и траплялося? Правильно? Я всегда вхожу, как вы видите, в рубашке за 15 долларов и, в общем, и все остальное. Я всегда знакомлюсь на улице. Никаких ресторанов. ресторана это так, это как конкурс. А вот если ты на проходимцев скинувший бровь, так, понимаешь, будет любовь. Пошла девушка хорошая, она как пантера бросится и ценой собственной гордости под канате искать, извините, вы с мужчинами на улицах не знакомитесь. Большая вероятность, что познакомиться. Не стесняться этого. как ведрезняю это девчат просто девчат, ведь девчат, которые полюют на миллионера. Это знаете как? Если они находятся в то, что называется пош-местах, очень дорогих местах, очень дорого одеты на лабутенов и в охренительных штанах и так далее и подобное, дело в том, что эти девушки, они выдают демаскирующими признаками, что вот я какая, я дорогая. Потом, когда мужчины ведутся, они понимают, в отличие от всех девушек легких профессий во всем мире, те отработали ночь и по домам, а наши понимают, что надо изобразить любовь, может закрутиться что-то лет на 10, еще и квартиру купят. Понимаете? Это очень важно. Это... В вашей практике такое траплялась? А это пусть нашей тайной останется. То, что траплялось. Я, как сказать, не пойман его.